Арик Ильич, первый вопрос такой. На прошлой неделе буквально Путин внес изменения в ядерную доктрину России. По вашему мнению, что это означает и чего ждать дальше от него? Ничего не означает. На самом деле вот все эти разговоры о изменении ядерной доктрины в условиях диктатуры, они бессмысленны, потому что доктрина – это инструмент изменения или модификации политики демократического государства. Идут обсуждения, парламент, общественность, правительство, предложения вносятся. Диктатор сказал, что будет сегодня так, а завтра будет так. Значит, это часть путинской игры с Западом, как бы он посылает эти сигналы: что держите меня, я сейчас просто всех перебью. Я полагаю, что никаких изменений принципиальных не произошло. С моей точки зрения, использование России ядерного оружия, тактического. Крайне маловероятно, не потому, что Путин там боится жертв, не потому, что Путин боится Америки даже, хотя я полагаю, что многие из его а, генералов, они сильно подумают, рисковать им нет. Я думаю, принципиальным фактором является Китай. Для Китая а, применение тактического ядерного заряда означает изменение всей геополитической ситуации в Азии. Потому что ну, не надо быть здесь а, а, предсказателем или там... там аналитиками чтобы понять что как только ядерное оружие становится фактором а, в конкретно в этой, этой а, а, русско-украинской войне, а, ну сколько времени потребуется Японии, чтобы обзавестись ядерным оружием южной Кореи, но для Китая, я думаю, принципиально Тайвань. Я думаю, Тайвань тоже, ну не займет много времени, учитывая уровень технологического развития этих, этих стран. И это меняет всю ситуацию. Поэтому мне кажется, что это путинский блеф. К сожалению, этот блеф работал, продолжает работать. Вот. А все разговоры о доктринах, это я повторяю, это, это для бедных, это чтобы, пусть там, в американской администрации там, там, или а, корреспонденты там, вашингтонского пула обсуждали это, обсасывали. В диктатурах все решает один человек. И в то же время Путин получил, наверное, сигнал от Си Цзиньпиня прямой и в этот раз, что любое применение все-таки я... я думаю, сигнал был давно выдан. Китай является, безусловно, как бы ключевым игроком во всей этой истории. Понятно, что как бы, Путин есть определенные свобода действий, но в таких стратегических вопросах я не могу себе представить, что он может пойти против товарищи в Пекине. Да. Все-таки время вот этого очередного шантажа было не случайно выбрано, как раз когда украине должны были дать, ну, рассматривался вопрос дать Украине разрешение на удары. Как говорится, мошенник использует трюк, который приносит успех. Ну, это, это то, что всегда приносило удачу как бы Путину в, в отношениях с Америкой. Хотя я по ним подозреваю, что а, даже а, трусоватая американская администрация, там уже это явно не способный президент, все равно у них хватает, мне кажется, как бы еще а, а, способности понимать, что речь, на самом деле, не об этом. А страхи американцев связаны, в первую очередь, с изменением геополитического баланса в случае поражения России и победы Украины. Это, это самое главное. А ядерная страшилка – это для публики. Это, как говорится, аргумент, который постоянно используется. А проблема, которая до сих пор в Америке не решена, это проблема, что случится с Россией в случае украинской победы, возвращения всех оккупированных территорий и, соответственно, краха путинского режима. Потенциальное усиление Китая, там, усиление исламских радикалов. То есть, на самом деле, геополитический хаос, который всегда как раз, является следствием распада украинских структур, и вот явное, как бы, вот, отсутствие явного, как бы, вот, явной перспективы, оно, мне кажется, является таким ночным кошмаром для этих Вашингтонских горе-политиков. То есть Запад до сих пор не придумал, что делать в случае краха путинского режима. Это, спустя три года надо, что надо начать думать сначала о проблеме. Проблему надо поставить. Какой проблемы нет? Запад торговал. Запад, после 1991 -го года стратегическое мышление на Западе атрофировалось. Мы просто имеем, ну, посмотрим на тех, кто управляет Западом: Байден, Шольц, Макрон. Ну, вот. Там Мелони, правда, появилась такая яркая, но Италия все-таки не является главным игроком в этой, истории. Ясно, что на сегодняшний день наиболее а, как бы, а, адекватные политики находятся на востоке. Мы просто видим, как бы увеличивается роль а восточных европейцев не случайно, скажем, Кай становится сейчас там, там, фактически номером три в, евро, в, евроструктурах. То есть а, а, в Восточная Европа, Скандинавия приобретает все больше веса во многом потому, что они всегда были более объективны в оценке угрозы, исходящей со стороны России. Но баланс все-таки вот власти внутри НАТО и Евросоюза, он все-таки еще не изменился так кардинально. Есть Германия, есть Франция, есть Америка. Вот. И поэтому на сегодняшний день вот такая междусменка. То есть вроде бы все уже понимают, что надо что-то делать, что, так, что Путин – это война. Вот, вот я думаю, что в приватных разговорах ни один здравомыслящий западный политик это отрицать не будет. Путин будет вести войну, потому что другого алгоритма в стране власти у него нет. Это не я сказал, это он сказал. в данном случае как мы все понимаем. Но даже признание этого факта не решает проблему, а что делать как бы, с, вот с этим безумным диктатором, у которого пока еще есть ресурс продолжения войны в Украине. Более того, понятно, что Украина не является конечной целью. То есть и где его останавливать. То есть поэтому вот мы видим здесь паллиативные обсуждения, вот скажем, например, даже на, этом форуме ну, в прошлом году, Сейчас тоже как бы попытка как бы обсасывать ту же тему, а должна ли Европа готовиться к конвенциональной войне? Ну, на самом деле вопрос абсурдный. Война может начаться только со стороны России. Если сейчас Россия проиграет в Украине, никакой войны не будет. Но так как политически помогать Украине сейчас как бы накладно, то проще говорить своему населению, что надо готовиться к войне, которая будет через три года. Ну, вот тотальный абсурд, вот такой когнитивный диссонанс. Нелогично. К сожалению, но, к сожалению вот, вот в этом, вот этом мире, вот, где не называйте белое-белое, черное-черное, мы с вами живем. Но путинский режим может существовать только в войне, поэтому, да, вы действительно правы, что... Это, это, они сами признали. Война стала, а, как бы уже, она и как бы и двигатели топлива. А, потому что это и экономика, вся экономика выстроена под войну, и это идеология. Вся идеология сегодняшней Путинской России построена под войну. А, то есть по поводу как русского мира, там как вот. То есть конфликт с Западом, экзистенциальный конфликт, он стал неотъемлемой частью путинского режима. Там нет, все мосты уже сожжены. То есть а, мысли каких-то там западных политиков, вот этих там, которые продолжают мечтать о каком-то восстановлении отношений, ну это просто показывает тотальную неадекватность. В то же время Запад не дает Украине достаточно, чтобы положить конец путинскому режиму, чтобы привести к... Предоставление Украине необходимого оружия а, и, и разрешение его использования эффективно означает возможность того, что война кончится а, в обозримом будущем поражением России. Соответственно, поражение, крафт режима и вот все эти последствия, о которых мы, о которых мы говорим. А, а, Запад имел несколько возможностей, как бы вот ну, с, минимизировать потери Украины и вообще, кстати, минимизировать а, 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 тот ущерб а, ну, вообще всей международной системе безопасности, который наносит Путин, если бы принял решение о поддержке Украине, Украины полномасштабно раньше. Во-первых, можно было избежать, я считаю, 24 февраля 2022 года если бы четко было фиксировано, какие последствия ждут России. То есть, я думаю, Запад имел решение в этот момент. А, потому что санкции же, они на самом деле, они могут остановить танк То есть, как бы, ну, они... и, и самолет от перехода границ. Но, танки, но, но санкции не останавливают войну. То есть, в принципе, надо было четко фиксировать а, а, последствия для Путина, но этого никто не сделал. А кроме того, были моменты, скажем, ну, август-сентябрь 2022 -го года, когда украинская армия начала наступление оружие, которое, которое, могла Америка предоставить, могло бы решить все, не давать 8-9 месяцев для выстраивания в линии. Я думаю, в 23 году, я не являюсь как бы, здесь, военным экспертом, но я сильно подозреваю, что курская операция готовилась не в 24 году. Я думаю, что именно американское запрещение не позволило Украине обойти, как говорится, линию суровики и на стыла после 23 года. А сейчас мы видим продолжение той же полиции. То есть, как бы, даем оружие достаточно, чтобы там защищаться, но недостаточно, чтобы переломить под войну. Вот, но ну опять, это связано с отсутствием стратегической цели. До сих пор, как бы, цель Украины должна победить, а эта победа включает в себя освобождение всех территорий, репарации, а наказание военных преступников, эта цель не зафиксирована. А когда не зафиксирована цель, то, ну, соответственно, и тактическая поддержка, она будет идти на уровне вот этой как бы недоделанной цели. цель, цели, да. можно сказать, да. Вот вы вспомнили Курскую операцию. По вашему мнению, будет ли она продолжаться и какое она будет все-таки долгосрочное иметь влияние на путинский режим? То есть, ну, понятно, что это большой был удар по его имиджу Пять. и так далее. Я могу оценивать только ту информацию, которая мне доступна. Я не располагаю никакой специальной информации, специальными источниками. Ну, во-первых, надо сказать, что операция произвела большой резонанс политический на Западе. А, то есть стало ясно, что эти все эти красные линии Путина, они на самом деле являются там, красными воображениями Байдена или Шольца. Вот. А, а, ну, ясно, что она не могла иметь кардинального военного результата. Но одну вещь, на самом деле, мне кажется, мы вот сейчас поняли. И, к сожалению, надо признать, что путинская пропаганда добилась определенного успеха. А, вбивая в сознание основной массы россиян, что война в Украине идет за освобождение Исконно русских территорий. Очень важно, освобождаем территорию. И благодаря вот этой подмене, вот благодаря тому, что пропаганда российская добилась этого успеха, потеря частичной Курской области воспринимается как, ну да, ну здесь потеряли, там отобрали. То есть в сознании основной массы российского обывателя, а там Запорожье, там, там Донецк и Курск, это примерно одно и то же. Поэтому путинская ну, как бы вот, а, пропагандистская машина не особенно реагирует. Ну, потеряли и потеряли, в конце То есть они исходят из, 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 из военных соображений. То есть, увы, в общем-то, мы имеем вот, вот это тотальное зомбировое население. Ну, это тоже один из результатов. Вот. И ну, можно здесь говорить на самом деле о том, что а, Запад мог бы гораздо больше сделать для все-таки... Как бы, а, изменение вот этого дискурса, который сегодня в России стал доминирующим. Война идет, как Путин утверждает, России с западной. Не свободного мира с путинской диктатурой. И здесь как бы, я подхожу к теме, которая на самом деле, очень важна. Это все-таки достаточно большой процент людей в России, которые вполне могли бы и оставить путинскую Россию. В первую очередь, это касается, конечно, инженеров, компьютерщиков, финансистов. То есть те, кто составляет, на самом деле, основу путинской военной машины. Но это люди некуда деться. То есть, вот тот случай, когда, когда Запад э, не может опять определить стратегическую цель. Если цель выиграть войну, то значит надо решать противника ресурсов. Там минус 100 тысяч инженеров, это значит просто там обвал там, ракетной индустрии. Все, что нужно сделать, это как бы, застр... как бы предложить ему ехать, подписав. Но ну, опять у нас берлинская декларация простая, как говорится. Три вещи фиксируются. Война преступная, режим нелегитимный, Крым украинский. Вот человек, который готов это подписаться, он становится преступником Путина в Красе автоматически. У этих людей должна быть возможность перебраться в свободный мир. И опять, если мы говорим про несколько сот тысяч как а, бы, вот, инженеров, компьютерных экспертов, финансистов, из которых войну вести невозможно, это был бы, опять, это был бы разумный шаг западных правительств. Но, опять, для этого надо поставить задачу выиграть войну. Вот, к сожалению, мы опять по мы время возвращаемся в одну исконную точку. Запад не готов а, нанести России решительное поражение. И в что я могу делать, мои мои коллеги, мы поговорим о том, что другого варианта не существует. Почему у нас написано на наших знаменах Победа Украины, свобода России ⁇ На самом деле, именно в таком порядке. По-другому быть не может. Те, кто пытаются рассказать нам, что в России что-то случится, ничего не случится. Никогда в России ничего не происходило без военного поражения. Вот это как бы вот этот, факт российской истории, с которым надо просто надо считаться. Поэтому надо сделать сейчас все для того, чтобы режим ослабил, и дать возможность Украине хотя бы частично как бы, добиться военного успеха, который начнет расшатывать путинский режим. Знаете, приближается такое важное событие, как выборы в США, и есть мнение, что Путин вот, выжидает результатов, чтобы возможно как-то поменять. Как, как думаете, какое будет влияние вот, выборов в зависимости от исхода, которые вероятны? А, ну, то, что путинский режим ждет победы Трампа тут не надо, не надо как бы гадать на кофейной гуще. А, По-моему, из каждого утюга сейчас они просто поддерживают Трампа, это такой культ появился, такой появился. Я не знаю, насколько победа Трампа резко все изменит. То есть это будет, конечно, но это, это, отступление. На самом деле я ничего хорошего тут не жду, я не жду трагедии от этого, потому что, но это там что есть реальность, которую даже Трамп должен считать. Но учитывая его нарастающее безумие, мне кажется, еще и неадекватность, это опасно. А победа Камалы Харрис э, означает, что украинская тема может перейти из разряда вот, вот, как бы такой затяжной головной боли в, в область хирургического вмешательства. То есть, ну, как бы я считаю, что на самом деле э, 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 потенциальная администрация Харрис будет сильно отличаться от Байденской как администрации. Бы, Пять. Во многом как бы мои ощущения, но они базируются уже на, скажем, разного рода контактах, которые, которые у меня есть в Америке. Да, и последний вопрос будет на днях форум, ну, форум Свободной России и как бы такие планы у вашей организации дальше? То есть да. форум состоится через, через два дня в, в, через, в через три дня в Вильнюсе. Вот, а, ну мы продолжаем как бы свою линию на то, что на сегодняшний день а, нужно поддерживать все формы организованного сопротивления а, путинскому, путинскому путинском режиму. Мы считаем очень важно все-таки как бы отфиксировать, особенно на фоне сейчас этих разговоров от российской оппозиции, некоторые принципиальные вещи. И для нас очень принципиально является вообще отказ от имперской идеи. А империя, на самом деле, это не только границы, империя это еще символ. Значит, принципиальным для нас вопросом является флага. Мы считаем абсолютно неприемлемым в любой форме использования нынешнего российского триколора флага, который ассоциируется, ну, во-первых, с нынешними преступлениями, а во-вторых, все-таки ассоциируется с империей. Хотя я сам играл под этим флагом, мы понимаем, как бы, под ним какие-то были славные страницы истории, но все равно это флаг имперский. А сегодня он просто запятнан именно конкретно кровью, поэтому как бы вот белый-синий-белый флаг это, это – для нас принципиально важно. Также мы считаем важным как бы, поднять вопрос о Дерге. Двуглавый орел – это тоже имперский символ. Опять, люди говорят, это символы. Так, ну а как иначе, в принципе? Империя живет в сознании. То есть мы считаем, что пока не будет искоренен имперский вирус, сознание основной массы российских граждан, ничего не изменится. Другое дело, что как бы а, наши действия носят такой ну, характер. Я считаю, что все равно а, решающим, решающим фактором по ликвидации вот этого, вот этого вирусного наследия в сознании а, станет поднятие украинского флага в Севастополе. Вот. Но, тем не менее, надо к этому готовиться. И вот, вот, эту, вот эту, это, эти темы, на самом деле, а, изменения не, не, не только как смены Путина на какого-то да, хорошего, а смены вообще всей парадигмы российского государственного, государственного устройства, мы будем обсуждать. А вот вспомнили заявление российских оппозиционеров, да, которых освободили из заключения в России Владимира Рамурзы и Ильи Яшина. Да, вы согласны вот с некоторыми, вот с риторикой, которую они выбрали? Опять ваш вопрос я мы, мы не, не а, а, готовы взаимодействовать с теми, кто не в состоянии произнести Слова «Крым украинский» без запинки. То есть а, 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 на сегодняшний день мы имеем ситуацию, когда все российское народное население как бы, несет историческую ответственность за то, что там происходит. А те, кто сегодня пытаются себя проецировать на там, будущие выборы через 10 лет там, и думают, что они скажут там, гражданам России на этих выборах, они нашим союзником не являются. Щоб быть в курсе событий, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, рекомендуйте друзьям.